Два дня назад в Украину приехала вакцина Pfizer. Я уверен, что сегодня будет много вопросов по поводу вакцинации. Я с удовольствием обо всем этом расскажу. Но просто я бы хотел сразу предупредить депутатов, чиновников, публичных лиц города и так далее. Чтобы Харьков не выглядел некрасиво, когда мы будем, или кто-то из публичных людей, известных и уважаемых в городе, напишет где-нибудь в социальных сетях о том, что он привился Pfizer. Потому что мы должны четко понимать, что Pfizer приехал по инициативе COVAX, то есть это инициатива Всемирной организации здравоохранения, богатые страны сбрасываются для помощи бедным, и вот эта вакцина, которая приехала, это вакцина за бесплатно для Украины, предназначенная для самых-самых несчастных, то есть для глубоких стариков, для инвалидов, для врачей, которые на передовой. То есть если вдруг выяснится, что кто-то из депутатов привился Файзером, да еще и начнет об этом рассказывать на весь мир, это будет позорище на всю страну, я бы не хотел краснеть за депутатский корпус моего города, поэтому очень-очень вас об этом прошу. Вот по официальным данным в Харьковской области около 5000 э, коек в больницах, и из которых там около тысячи оборудована поточным кислородом. Если бы таких коек было 20 или 30 тысяч, и все они были оборудованы поточным кислородом, это бы улучшило ситуацию со смертностью и лечением, оказанием помощи харьковчанам или нет? Ну, послушайте, в принципе, я не очень вообще понимаю, что это такое, что это за койка в 21 веке, у которой нет кислорода. Койка без кислорода – это автомобиль без руля. Таких коек в мире не понимают. Никто не понимает, что это за стационар, где возле койки нет кислорода. Я надеюсь, то есть нам либо не нужны эти койки, либо они должны быть нормально оборудованы. Я бы не очень хотел, чтобы вы мне задавали риторические вопросы. Это совершенно очевидно. Понимаете? Я бы хотел отвечать на вопросы, в которых я компетентен. Я компетентен в эпидемиологии коронавирусной инфекции. То, что надо сделать в нашем городе, чтобы избежать такого количества заражений. Как нам не делать глупости. Как правильно реагировать на политику государства в плане вакцинации. Вот об этом было бы важно. А высмеивание отношений между российскими и Давайте Но еще один вопрос. Что нужно сделать в нашем городе Родзинский для избежания для провокации с эпидологическая... самого начала? Так. Светлана Александровна, задавайте за вопрос, Родзин. пожалуйста. Давайте. Вы специалист, задавайте вопросы Родзинский, Вы во всем. Специалист. Вот, э, ваше мнение по поводу вакцинации? Ваше мнение по поводу повторной вакцинации? Э, должна ли э, проходить повторная вакцинация? той же вакциной, той же серии, того же производителя. Ага. У нас по этому поводу есть даже споры. На сегодня в Украине три вакцины. Я вам вкратце расскажу, чтобы вы понимали, о чем идет речь. Э, заехала Pfizer, о ней мы сейчас не говорим. Но проблем будет много с Pfizer. Почему? Потому что Европа переориентируется с векторных вакцин но все-таки на преимущество стараются закупать МРНК вакцины. Поэтому, скорее всего, если и будут у нас вакцины, то тогда, когда закончат вакцинацию в Европе и Америке, это примерно середина лета, не раньше. В такое время можно надеяться на Pfizer, который мы, по крайней мере, сможем с вами купить. Поэтому мы, скорее всего, должны сейчас говорить о двух вакцинах, о китайском Синоваке и о Астрозенека, которая вот сейчас должна заехать, к нам заехала из Индии, вторая серия заедет из э, Южной Кореи. Это абсолютно взаимозаменяемые вакцины, то есть тот, кто получил первую дозу вакцины Кавишилд, может прививаться дальше совершенно спокойно, вторую дозу вакцины Астрозенека. Все разговоры о том, чтобы не прививать привитых или не делать вторую дозу, ведутся только потому, что надо экономить вакцины. Вот только. То есть если в стране нормальное количество вакцин, каждый человек, вне зависимости от того, привит он, не привит, болел, не болел, короче, должен получить две дозы вакцины. На сегодня совершенно точно известно, что иммунитет, уровень антител, уровень клеточного иммунитета, который создается вакцинацией, выше, чем тот, который возникает после перенесенной болезни. К огромному сожалению нас с вами, Уникальной особенностью коронавируса оказалось тот факт, что мутации возникают тогда, когда вирус сталкивается с человеком, у которого мало антител. То есть люди, переболевшие легкими формами или бессимптомно, это и есть главная среда, где возникают мутации. Таким образом, наша мечта о коллективном иммунитете оказывается нереализуемой, к сожалению. И, по-видимому, мы идем все к тому, что мы будем получать... Раз в два-три года комплексную вакцину, которая будет содержать несколько вариантов коронавируса. И, скорее всего, это будет МРНК вакцина. Применительно к векторной вакцине, которая сейчас используется, вы должны понимать, что все векторные вакцины, сейчас я произнесу такую фразу, одноразовые. Перевожу. Есть аденовирус в который встроен фрагмент коронавируса. Когда организм вырабатывает иммунитет против коронавируса, он одновременно вырабатывает антитела и к этому аденовирусу. То есть, когда вы через год введете эту вакцину, она не будет работать, потому что организм будет нейтрализовать вот этот аденовирус. Поэтому есть много разных аденовирусов. Вот Ковишилл – это аденовирус замечательного животного под названием «шимпанзе». Так вот, больше мы эту вакцину там, через год-два мы уже использовать не сможем. Мы сможем использовать другие вакцины с другими коронавирусами. Например, там Джонсон и Джонсон. Но тот, кто получит Джонсон и Джонсон, это он уже не получит потом другую. Конечно, для Украины с нашей антивакцинальной кампанией идеальная бы была вакцина Джонсон и Джонсон, которая на сегодня показывает хорошие результаты при однократном введении. У нас же важно не только уговорить на первый раз, но еще и поймать, чтобы сделать второй. Что касается вакцины Синовак, это очень актуально на сегодня. Обращаю Ваше внимание. С ней не очень, все хорошо, не очень хорошо, к сожалению. Не в плане ее безопасности, она как раз абсолютно безопасна. Она будет переноситься из всех вакцин лучше всего, потому что эта вакцина по традиционной технологии похожа на вакцина от гриппа. Которые нам всем хорошо известны. Но тем не менее, сейчас в такой замечательной стране, как Чили, где 80% населения получило первую дозу синовака и 20% населения получило две дозы синавака, в Чили нет свободных мест ни в одном стационаре и ни в одной реанимации. То есть по синаваку нет эффективности между дозами. То есть только после, через 2-3 недели после второй дозы возникает защита. Поэтому уровень защиты после первой дозы повышается не более чем на 3%. То есть на это я обращаю внимание. Те, кто больше всего боятся осложнений, им надо рекомендовать синовак. Но обращать внимание на то, что после, до, после второй дозы и еще там 2-3 недели вы не считаете защищенными. Три дня назад огромное исследование, репринт äh, его был, äh, суть примерно следующая. По вот, тем самым тромботическим осложнениям вакцины AstraZeneca, о которой все слышали уже, наверное. Да? Так вот, представьте себе, после коронавируса, после перенесенного коронавирусной инфекции, у 40 человек на миллион имеются тромботические осложнения после перенесенной инфекции. После вакцины AstraZeneca у 5 на миллион имеются осложнения. После вакцины Pfizer у 4 на миллион имеются осложнения. То есть на самом деле э, вот это все то, что сейчас происходит, что AstraZeneca плохая, Pfizer хорошая, это очень серьезные маркетинговые войны с учетом того, что цена AstraZeneca в 10-20 раз дешевле, чем Pfizer. Это мы все должны четко понимать, что мы сплошь и рядом заложники экономических игр, акций Акции Pfizer растут, как на дрожах и так далее. Поэтому мы тут все должны это все понимать. Интересует ваше мнение о возможности работы летних площадок? Уникальная особенность коронавируса на сегодня, и это общепринято медицинским сообществом, состоит в том, что вирус несколько часов сохраняет свою активность в воздухе. В воздухе, и вероятность инфицирования прямо связана с тем, какое количество вирусных частиц может вдохнуть человек. То есть есть такое понятие – инфицирующая доза. Условно говоря, если вы вдохнете 100 вирусов, вы не заболеете, а если вдохнете 1000 вирусов, то вы заболеете. Отсюда и главное представление о том, как надо профилактировать заражение вирусом. Самое главное в эпоху коронавируса – либо встречаться под открытым небом, то есть мало соблюдать дистанцию в полтора метра, чтобы не плевать в лицо собеседнику, или не общаться, не давать ему свои капли во время разговора. Главное, чтобы выдыхаемый воздух, пусть в нем очень много вируса, раз, ну, растворялся в воздухе атмосферном, тогда не возникнет инфицирующей дозы. И, казалось бы, нет никаких проблем с открытыми площадками, если на любой открытой площадке, то есть любая встреча людей под открытым небом, где есть сквозняк, где есть открытое небо, где есть полтора метра, между людьми однозначно встречаться можно другой вопрос в том что любое кафе любое учреждение открытого типа имеет еще и подсобное хозяйство где 10 поваров будет в комнате 4 квадратных метра условно говоря а вот это уже плохо мы готовы соблюдать нормы но я хочу обратить ваше внимание на то что по крайней мере в зимнее время ни в одном детском дошкольном учреждении города харькова нормы не соблюдаются. Нигде нет нормальной влажности в 40%, и нигде с детьми, как положено по закону, не гуляют 4 часа в день. И когда Горсовет когда-нибудь посвятит сессию детским дошкольным учреждениям, я умоляю, позовите меня, я вам много страстей расскажу. Как вы считаете, какая должна быть стратегия Харьковской громады для того, чтобы подолать коронавирус? На что требуют акценты? Спасибо, все понятно. Прежде всего, к сожалению, и это наша беда с вами, население города Карькова в частности и население Украины вообще включили механизмы естественного отбора. То есть мы, по большому счету, у нас вакцинация – это чипирование с помощью Билла Гейтса. Мы ничего с этим, к сожалению, поделать не можем. И я не вижу перспектив прекращения этой вакханалии, потому что огромное количество, казалось бы, адекватных публичных людей – рассказывают глупости и их эти глупости демонстрируют по телевизору. Мне бы в этом плане хотелось. То есть смотрите, ребят, я на что хочу обратить ваше внимание, может быть, действительно. У людей, которые против вакцинации, есть совершенно конкретные тезисы я уверен, что минимум 40% тех, кто здесь находится, не хотят вакцинироваться, потому что... И дальше следует какой-то тезис. Если у вас есть какие-то сомнения, пожалуйста, спросите у меня. Я вам, по крайней мере, дам аргументы. Возможно, вы их донесете до своих избирателей. Понимаете? Если мы не рассматриваем вакцинацию как ну, номер один ну, во всем мире так. Ну, Израиль показал всему миру пример. Вот мы вакцинировали большинство населения, и мы сейчас открылись. Вакцинация спасает миллионы ценой жизни единиц. Городу остается только одно – вкладывать в расширение коек, в поддержание в рабочем состоянии врачей, которые возле пациентов. И, конечно же, я, на, на что я еще очень хочу обратить внимание, на то, что врача можно заставить, заставить следовать международным протоколам только тогда, когда врач перестает кормиться с аптеки. 80% лекарств, назначаемых при коронавирусной инфекции в нашем городе и в других городах Украины, это кормление и аптеки. Это не имеет никакого отношения к лечению коронавирусной инфекции. И несмотря на то, что везде уже, казалось бы, ну, ну уже полгода все кричат о том, что чуть ли не самое опасное, что можно сделать при коронавирусной инфекции, это при первых симптомах там тихо назначить антибиотик, в Харькове назначают по два и по три. А сейчас у нас новая мода в Харькове. Это, как и во всей Украине, у нас теперь перед прививками рекомендуют пить кроворазжижающие препараты, чтобы не было осложнений. И эти кроворазжирающие препараты убьют в 10 раз больше людей, чем коронавирус. Потому что пользоваться ими не так просто. Год продолжается пандемия. Как вы считаете, года достаточно было, бы, было нашему городу, чтобы эффективно подготовиться к этой пандемии? Спасибо вне всякого сомнения, город мог бы намного больше денег в это вложить. Мы все ожидаем, мы все надеемся на то, что завтра это кончится. Мы все надеялись, и я надеялся в апреле, что это в прошлом апреле, что это кончится на майсте Мы все об этом надеялись. Нас так к этому готовили. Мы были в этом убеждены в том. Никто тогда не понимал важность инфицирующих доз, представления о эпидемиологии вируса и так далее. И так далее. Наверняка именно поэтому я хочу сказать, что город ошибся. Государственные служащие ошибся, ошиблись и очень серьезно, когда не законтрактировали предварительно. Понятно, что те, у кого куча лишних денег, могли забить себе пару миллионов Пфайзера, пару миллионов Нововакса, пару миллионов Джонсона и Джонсона, и ждать, кто из них победит вакциной гонки. Куча врачей были вообще убеждены в том, что и, наш, и я считал, что создать вакцину в такие сроки невозможно. Конечно же, недооценили все это. И поверьте мне, что на сегодня мне, мне честно сказать... Язык не поворачивается сильно кого-то носом в это все пихать, потому что когда мы смотрим на то, что делается в, в Италии, в Америке, в Амстердаме, то там у денег в сотни раз больше, чем у нас, а ситуация не лучше. Что должен делать город, чтобы была промоция вакцинации, да, то есть что следует делать городским властям, чтобы убедить харьковчан вакцинироваться? Это первый вопрос. И второй вопрос. Скажите, насколько вы считаете целесообразной практику, когда идет вакцинация в первых рядах? работников коммунальных предприятий, которые контактируют с людьми. Я имею в виду те, кто работают в метрополитене, в городском электротранспорте, возможно, там в ЦНАПах, водоканалах и так далее. Имеет ли это смысл и стоит ли Харьков уйти по тому пути, по которому сейчас идут некоторые города Украины? Спасибо. Я вообще считаю, что самые первые, кого надо привить в городе, это кассир в супермаркете. Это вот человек, как через, то есть там человек, который контактирует с большим количеством людей, вне зависимости, где он находится, должен прививаться. Но любой фактически харьковчанин, который знает, что такое эскалатор в метрополитене, уже является объектом для вакцинации. То есть мы вообще, живя в этом городе, пользуясь городским транспортом, все в группе риска. Но, конечно, те категории пациентов, о которых вы, или людей, о которых вы говорите, вне всякого сомнения нуждаются в приоритетной вакцинации. Мы с ними должны разговаривать, уговаривать предпринимателей, предприниматели. Что у тебя есть супермаркет, город тебе поможет с вакцинами, город поможет с вакцинами, а ты, пожалуйста, тех, кто вакцинируется добровольно, премируй, пожалуйста, мы тебя очень об этом просим. Нет, то есть мы даже готовы вакцинацию сделать заложником политических разборок. И вот на это в Харькове должен быть, как мне кажется, мораторий. Далее. Есть в конце концов люди, которые в горсовете, которые ответственны за информационную политику. Но по крайней мере будет совершенно неправильно, если ну, ну закончилось времена, вот когда можно спокойно выпускать антипрививочников к, к в свободное плавание по крайней мере средствами городского совета. Ну по крайней мере за наши деньги на наших каналах, на наших газетах, ну не должно им быть места. Регуляция оборота лекарств, поддержка врачей. Я понимаю, как это сложно, но главное понимать, что врачи, нищие, несчастные врачи не способны принимать адекватные терапевтические решения. Увы. Ну и понимание того, что стационар, стационар в 21 веке – это не место, куда идут покапаться, отдохнуть, отлежаться, что нигде в мире не понимают, что такое лечь, обследоваться. Приди обследуйся и уйди, на то и стационар. Но мы живем в этой парадигме нашей советской медицины, к сожалению. И нам надо хотя бы депутатскому корпусу расти. Если надо, я буду приходить читать вам лекции о современной медицине. Спасибо большое. Так.